До мене скайпом доеднався Андреас Умланд, политичный эксперт. Господин Андреас, здравствуйте. Здравствуйте. Хочу у вас спросить ваше мнение, а также мнение среднестатистического европейца и, может быть, европейской прессы о том, собственно говоря, как же принимают ратификацию соглашения Украины и ЕС, а также то, что на год было отложено зона свободной торговли. Ну, Это неоднозначно, конечно, интерпретируется, и как и в Украине, в общем-то, люди видят в этом и хорошие, и проблематичные. В частности, то, что э, отложение вот, зоны свободной торговли, оно, видимо, соответствует желаниям России, и это, конечно, критикуется, так как третья сторона, сторона здесь и третья сторона э, вмешивается в эти отношения, но с другой стороны, все-таки здесь это расценивается тоже как историческое событие, ратификация соглашения, и действительно оно было на первых страницах всех газет. Может ли это означать то, что Украину ждут все-таки в Европейском Союзе больше, чем мы себе представляем? Да, опросы показывают, что э, во многих странах Европейского Союза показывают, что э, люди, население все-таки было бы за вступление Украины в Европейский Союз. Может быть, еще не сейчас, но в принципе уже сейчас большинство э, жителей, э, граждан Европейского Союза понимают, что Украина – часть европейской семьи. И я думаю, что рано или поздно это тоже выражится через официальные э, предложение эм, о, о перспективе членства. Это еще не значит, что членство будет скоро, но э, перспектива, я думаю, рано или поздно будет. Господин Андрес, э, что говорят сейчас в Европе, по крайней мере, наверное, вы знаете, о визитах Петра Порошенко в Канаду и в Америку? И вы знаете, что Барак Обама очень однозначно, мне кажется, заявил о том, что этот визит Петра Порошенко к нему в гости в Вашингтон есть знаком и сигналом для Владимира Путина. Чего ждать? Ну, в Европейском Союзе все-таки немножко другой подход, чем у Канады и США, потому что здесь есть многие торговые инвестиционные отношения между фирмами Европейского Союза и России, и поэтому стараются больше все-таки найти какой-то компромисс, какой-то какой новый, какие-то новые отношения с Россией. Поэтому здесь настороженно смотрят на эти... Отношения между Порошенко и э, США и Канадой, потому что боятся, что это может привести к новым, напр, новому напряжению с Россией. Господин Андрес, хочу спросить теперь у вас больше о том, что происходит, собственно говоря, в Германии. Есть мнение, что Германия чуть ли не единственный союзник России в Евросоюзе. Вы могли бы откомментировать, прокомментировать такое утверждение? Нет, я бы не сказал, что Германия союзник. Э, было долгое время понятие, что Германия и Россия, они некие стратегические партнеры, и что Германия будет сотрудничать в России, в модернизации России. Но сейчас это понимание она тоже отошло как бы назад. И сейчас уже, скорее всего, такое явление в Европейском Союзе, что Германия больше других стран выступает за за санкции и за изменение политики в отношении э, России и э, другие страны, скажем, южноевропейские э, южно страны, они более пророссийские на сегодняшний день, чем... Чем, Россия, чем Германия в некоторых отношениях. Господин Андрей, скажите, пожалуйста, а есть ли разница в отношении к России у нынешнего руководства Германии к Украино-Российской войне в том числе, ну, например, между социал-демократами и партией зеленых, к примеру? Да, действительно, есть некоторые нюансы, в этом, наверное, самый большой разрыв это между в общем-то, всеми традиционными немецкими партиями, христианскими демократами, демократами, социал-демократами, зелеными, либеральными демократами, с одной стороны, и левой партии, это бывшая коммунистическая партия Восточной Германии, или которая потом превратилась в левую партию в Германии. И вот левые, они действительно занимают некую особую позицию в том смысле, что они вот поддерживают Россию. Есть и некие нюансы между социал-демократами и зелеными. Можно, наверное, сказать, что зеленые чуть больше, чуть более критично относятся к России и чуть более, как сказать, открыто выступают за европейскую перспективу Украины, чем это социал-демократы делают. Но я, я бы не сказал, что там что есть какой-то принципиальный разрыв. Господин Андрес, очевидно, известно, что Россия каким-то образом влияет на немецкий политикум. И я бы хотел у вас спросить, можете ли вы назвать эти формы влияния? Может быть, это взятки, может быть, это давление, может быть, это вопросы каких-то преференций дополнительных? Я не знаю насчет взяток, но просто факт остается фактом, что за последние 20 лет многие немецкие фирмы стали интенсивно сотрудничать с Россией. Есть торговые отношения, есть большие инвестиционные проекты, есть тоже инвестиции российских компаний в немецкую экономику. И в связи с этим, конечно, есть просто группа интересов, которые критически относятся к санкциям, но Общественное мнение Германии и политический класс из Германии все-таки сейчас скорее склоняются к тому, что Россия проблема для для Германии, а не партнер уже, и что, к сожалению, вот за последние месяцы восприятие России в Германии коренным образом, я бы сказал, изменилось, и в вопросах сейчас видно, что многие жители Германии рассматривает Россию как угрозу. Это еще несколько лет тому назад совершенно по-другому было, когда Россию рассматривали скорее для, как партнера, а не как Вы как говорите угрозу. сейчас да. о обычных немцах, которые рассматривают Россию как угрозу? Да, да. В, в последнем опросе там было больше половины немцев рассматривают Россию как угрозу. И где-то 9 лет тому назад это было где-то 7%. И если я правильно помню, в последнем опросе 55% сказали, что для них Россия сегодня является угрозой. Очевидно то, что такое настроение социума должно быть заметно руководству Германии. Соответственно, нужно понимать, каким образом на эти 55% будет реагировать ваша власть. Да, оно, в принципе, уже реагирует, потому что, как я уже сказал, в контексте Европейского союза сейчас Германия в отношении России скорее превращается в ястреба, чем в голубь, и оно больше, более активно выступает за санкции, чем, скажем, определенные восточноевропейские или южноевропейские страны но с другой стороны есть бизнес есть множество предпринимателей фирмы которые как-то связаны с россией они конечно пользуются тоже влиянием и они стараются чтобы это не, не повлияло на их бизнес и не, и как бы у них есть свои интересы Господин Андреас, а можно ли узнать, уточнить у вас статистику отношения к Украине, если вы такое обладаете, вот тенденции за последний год, наверное, как изменилось мнение обычного немца о том, что происходит в Украине и вообще об Украине? И, может быть, вы встречали достаточно немало в городах Германии украинских флагов или украинских, может быть, иммигрантов, которые активно свою позицию проявляют проукраинскую? Да, украинская диаспора в Германии играет большую роль. Есть организации, фейсбук-группы, по крайней мере украинцев во всех больших городах Германии. Они часто организуют демонстрации, какие-то мероприятия, и это имеет тоже определенные определенное влияние на общественное мнение в Германии. И действительно, общественное мнение Германии за последний год, я бы сказал, изменилось, может быть, даже коренным образом, то, что Украина и украинцы сегодня э, стали более знакомыми, как народ, как страна для немцев, и они тоже воспринимаются как часть Европейского Союза. И э, в вопросах видно, что э, люди высказываются за поддержку Украины, они высказываются за то, чтобы, скажем, НАТО тоже поддерживала Украину. Но все-таки, что касается, скажем, вступления Украины в НАТО, там еще скорее есть скептицизм, есть вот эта боязнь, что можно разозлить разозлить эти Россию. И поэтому, скажем, за вступление Украины в НАТО, пока, насколько я помню, еще нет большинства немцев, но за вступление, за будущее вступление. України в Європейській союз вже є Господин Андрея. Спасибо вам огромное. Спасибо за те, що були у нас в ефірі. Нагадаю нашим глядачам, що Андрея Сумлен, політолог з Німеччини, був у нас у гостях, і ми говорили з ним про ставлення німців і до України, і до ситуації з Російською Федерацією. Дякую вам, пане Андресе. На цей момент будемо прощатися та побачимося з вами на новинах.